Всем привет, друзья! Вы находитесь на канале Медицинский учебник. Сегодня хочу рассказать вам о эффективных народных средствах при гриппе и простуде. Ознакомиться с данной статьей вы можете и самостоятельно, перейдя по ссылке в описании. Грипп – общее заболевание, возникает при переохлаждении организма и попадении вируса в него. Однако зачастую к обычной простуде подключаются заразные недуги – фарингит, грипп и ларингит. Стремительно в бытовых обстоятельствах излечиться от гриппа невозможно, только лишь в случае моментальных действий при появлении начальных симптомов. Прибегнуть к доктору необходимо в тот день, когда появилось недомогание. Если не получается, то на второй день. Специалист мало того, что проведет осмотр пациента, так еще назначит более оптимальные лечения. Что нужно сделать в первую очередь при симптомах гриппа? Итак, надо вначале одеть стерильную повязку с целью предотвращения расширения болезни на находящихся вокруг людей. Выпивать большое количество воды. Это защитит организм от обезвоживания и позволит избавиться от токсинов. Выпейте 3 мг аскорбиновой кислоты. Можно применять противовирусные лекарства. Если температура поднялась выше 38, выпейте препараты для понижения температуры. Также можно применить препарат интерферон. Соблюдайте постельный режим. Первое народное средство – мед с чесноком. Данный способ владеет действительно результативной мощью. Берем 2 головки чеснока, выжимаем из них сок, а затем в равном соотношении смешиваем с медом. Лекарство кушает по 1 ложке 2 раза на день. Микстуру следует пить, разведя стаканом горячей воды. Второе народное средство – это приправы и молоко. Следует сделать ароматную микстуру. Берем маленькие горстки имбиря, черного перца, красного, а также кардамона и смешиваем их. Кипятим молоко, а потом засыпаем специи в него. Снадобье необходимо выпивать постепенно на протяжении целого дня. Третье средство – острый перец. Данное лекарство целесообразно использовать, если у больного красное горло. Следует развести красный молотый перец в стандартном стакане теплой воды, 1/4 маленькой ложечки чайной. Нужно ополаскивать полость горла данным средством до 3 раз на день. Четвертое средство – заряд витаминами. Доводим до кипения 1,5 литра воды. Ждем, пока она станет теплой. Бросаем в воду маленькую ложечку соли, 1 грамм аскорбиновой кислоты и 1 лимон, порезанный без кожуры. Лекарство тщательно перемешивают и пьют 1 стаканчик на ночь. Здесь на сайте есть еще народное средство при помощи имбиря, целебная настойка из трав и средства для промывания горла. Также можете ознакомиться детальнее самостоятельно. Спасибо за внимание, подписывайтесь на мой канал и всем пока.